когда вчера мы утверждали название, оно возникло неожиданно, альфа и омега. И когда я сегодня пришел, я думал, что первое, конечно, увижу, это Спасителя. И оказалось, что немножечко так поместили в такое место прикровенное. И, может быть, с одной стороны, это же хорошо, что встреча, она состоялась, может быть, не так впрямую. Ну и, наверное, самое главное, что мы здесь собрались, общаемся, хорошие, добрые люди. Пожелать вам приятного просмотра, самое главное, удачных приобретений, потому что уже идут предложения очень заманчивые. Так что всех поздравляю с наступившим медовым Спасом и Успенским постом. Конец поста. Спасибо, Господи.